красоточка. Теперь румяна. This shit's expensive. Hello, I'm Rich, nice to meet ya. I got a new friend and his name Mr. Visa. Bravo, I done hit the lotto, pop the bottle, buy the world today and pay it off tomorrow. That's a borrow, but hey, who cares? Bring the caviar on the platter, money in the bag, hashtag black cards matter. If the filo, it don't belong to me though. I went and spent the G. Доченька, вставай. Давай, вставай. Вставай. Именно вставай. Доченька, иди играйся. Доченька, ты пока играйся, а я пойду и приготовлю тебе покушать. Какие красивые тени, румяные. Вот ты самая красивая девочка, и даже красивее мамы. Какая же красивая я. Сейчас я накрашусь. Ага, и вот это. Ух, я точно буду самой красивой. Ага. Никто меня не узнает, такой красоточка. Берем сначала тени. Наносим на реснички. Ага. Ой, ну я точно все в обморок падут от моей красоты. Ой, ну вот такая я красоточка. Теперь румяна. Румянчики. Это точно самая красивая. Что же мне выбрать? Помадка. Сейчас я накрашусь. Помадкой. Вот так вот. Помадочка. Обожаю такие губки. Ага. Ой, красотулечка. Ну все, пожалуй, хватит. Покажу теперь я своему зеркальцу. Если я богиня. Ой. Всем завидуются в садике. Даже все в обморок упадут, не то, что завидуются. Ой, пойду-ка я отдохну. А может прическу сделать?